С этой замечательной компанией мы познакомились очень давно, на одном из форумов в городе Алекнинске. И так вышло, что интервью-то мы взяли, а вот съездить и увидеть все своими глазами у нас не получалось. Село Чапаево очень красивый, светлый поселок, где дома укрываются в высоченных соснах, где воздух чистый и прозрачный, а люди привыкли полагаться на себя. На отчете правительства их было видно издалека. Яркие фартуки с нашивкой. Не потому, чтобы выделиться, а потому, что ежедневно с 2 часов с 23-го года они собираются в этом клубе в своем кабинете. Кроют, шьют, вяжут, пакуют, что уже успели приготовить для ребят на специальную военную операцию. Второй год-то точно ведем вот этот наш календарь изделий. И вот девушки как изделия изготавливают, то сюда фиксируют. Мы не все сделали. Как бы не все наименования изделий, только такие основные, которые как бы отшивались. А так изначально мы начали с нашлемников. С нашлемников, потом что у нас? Накидки, да, мы начали Наствольники, накидки были, ага, плащ-палатки. Потом. У нас очень много носок женщины вяжут. Здесь носки не учитываются, пока вот сделаем позже. Очень много носок вяжут. Сегодня изделия не отличить от фабричных, а то и покачественнее, потому как каждый стежок с любовью, с молитвой, с желанием быть рядом и защитить, согреть. Такое. Сначала вот эти вот тоже все выкраиваю, потом вот пришиваю их. Это на вот такую по ткань. рекомендации народного штаба-то. А нет, свои-то, где Надя. Да. В листве спрячется, в осенней особенно, да? Не видно. Да. Мы проверяли на сетке, на большой сети, У все нас скрывается. намотка на оружие вот у тебя ледяна висит. Ну, вот это вот у нас Лидия Степановна делает. Она разных размеров Она у делает. нас делает, ага. Курчатая. На ствол, там, на пушку, куда вот что все это просто. А значит, никто из них не считает времени и сил, денег и возможностей. Просто делают. Ровно в 2 часа, да? Ну вот утром я встаю по хозяйству, у меня есть животные, конечно, им занимаюсь, а мне нужно к 2 часам все это закончить, и уже до того мы вот вросли в это, переживаем, что мне бы не опоздать, хотя бывает я и позже прихожу. А если я не могу прийти, я уже пишу смс-ку Лене: Лена, я сегодня там не приду по такой-то причине, чувствую себя изгоем, знаете, что вот, мне же надо сделать его сегодня, вот план 1 спальник в день. Да. Вот если есть материалы, все расходники есть, неделя 5 спальников, у нас это уже нормально. И знаете, какая радость? Я прихожу домой и мужу говорю: спальник есть, а если 2 за день собрала, я сегодня 2 собрала. Вообще я герой. И это вот такое ощущение, знаете, что я внесла что-то доброе, что у меня есть лепта моя в победе будет. Знаете, это вообще много стоит. Члены клуба, рассказывая о своих работах, то и дело хохочут, вспоминая первые сети, первые изделия. Момент, когда вот мы это сплели, как мы визжали, кричали, Господи. А как мы учились это плетение лжита, Да. вы знаете, Все не плакали. получается. А еще как раз полную отправку сделала Елена. Отправка – это не собрать готовые вещи, это предварительно их отшить одной. У нас была одна отправка, большая отправка, и Елена Анатольевна ее одна сделала. Одна? Да. А как это? Ну вот столько нашила изделий. Шила. Дневно и ночно, и спальники, и костюмы. Сколько это, получается, вышло у вас? Ну, я уже не помню. Ну, Но это была очень хорошая, большая отправка. Там и спальники там были, все спальники. было. Это было как раз всё год было, назад, да. где-то я болела, Лена одна Да, шила да, спальники. да, да. Она штук 7 точно или 8 одних спальников только одна сшила. Неделю, да? Да? Да. И дома костюмы, здесь спальники, и прибежит быстренько-быстренько. Уже, Вот такие уже наши тянет, женщины. садишься Я за сама не машинку, поняла, уже что это произошло. вечером садишься и до часу ночи шьешь. А вы знаете, какой у них самый крутой волонтер? Ей в марте исполнилось 95 лет. И нет, она не сидит. На ней вязание и работа по заготовкам. 95
лет. Ленту принесла, я бы патроны делала, стала паланти. К ней стала помогать. Она домой приносит, я делаю. Она дома все делает, а эти патроны крутила. Вот. И потом шила всем. Кенти шила, рукавицы, верхонки шила. И потом остатка материала немало было. Пошила рукавицы, думала, раздам это. И потом вздумала, ой, надо было затем раздавать, да им. Лучше его отдала им волонтеру. История клуба уходит в начало 2023 года. Первые шаги давались трудно, тогда приходилось учиться всему с нуля. Плетение сети занимало много времени. Набив руку, определились, как и из чего плести. Получается, с самого начала, с первого дня мы покупаем вот эти основы. Мы не плетем на пластике, на чем-то. Мы закупаем вот это сетеполотно, потом после нас все стали его покупать, кстати, в Ленске. А в чем преимущество? Крепкая, прочная. Когда я только начала изучать, когда мы только пытались этими сетями всеми заниматься, я прочитала, естественно, очень много всего, что в интернете было написано. И там было какое основное, что сеть должна иметь ячейку, которая на разрыв выдерживает 40 килограмм. Ну и, соответственно, какие сети. И там были рекомендации. Там. Получается, вот эти мы сети нашли, приглашали сюда экспертов, кто занимался сетями, нас оплетать учили. Муж мой изготовил нам станок, мы вот туда натягивали. А первые сети у нас вообще вот на вот этих вешалках сплетены были. И вот, получается, там было написано, что нужно по периметру всему сделать там шнур, обвязать его, все. И поэтому вот у нас сети полностью по периметру протянуты вот таким шнуром-сердечником и оплетена каждая ячейка. Потому что если у сети не будет крепкого скелета, толку от этой сети нет, правильно? Вот так каждую ячейку девушки оплетают. Это мы сами тоже нарезаем спанбонд на ленты. Там у нас есть наши самодельные станки. У нас не какие-нибудь не навороченные, ничего. Ставим просто обычные лезвия. Девушки тянут километры лент. Нарезаем, раздаем детям, пенсионерам. Скручивают они у нас патрончики. У клуба не так много наименований изделий, но каждое отличного качества и стабильно выполняется. Если мы знаем, что сети нужны всегда, спальники нужны всегда, переодеться нужно всегда в костюмы, то как бы мы это и делаем. То есть то, что стабильно Да. пользуется. Например, если в зимнее и весеннее время нужны шапки, то тоже мы их отшиваем. Летом зачем мы, будем их шить, например. Если вот скоро весна и как бы парням надо укрыться, вот Елена Анатольевна нам тайгу может соорудить. Лидия Степановна вот эти делает всегда, потому что намотки на оружие нужны как бы всегда. И вот мы их делаем тоже из обрезков сетей. И если, допустим, там она делает и такого размера, и такого, то как бы... Но на многое мы не распыляемся, как нам, например, иногда бывает такое, говорят, а что вы это не делаете, а что там пончо не шьете? Ну, зачем мы будем распыляться, если мы сошьем, например, 300 спальников? Конечно. Потом уже ребята знают, спальники у нас можно взять, и они есть. Символом победы для всех членов клуба стала сеть. 80-е. Каждую сеть мы отправляем с молитвами. Мы верим, что наши сети защищают. Конечно, не всех, но защищают. Здесь у нас представлена 80-я сеть. Почему 80-я? В прошлом году 80 лет Победы было. И мы решили, что эта победная должна с нами и до победы дойти. Снимем ее, когда победа придет. Вот так у нас все символично. Отзывы ребят оттуда с фронта приходят, что наши сети спасают, действительно спасают. Нам даже сюда казака привозили, который именно под нашими сетями спасся. Прям батька его сюда лично привез девушкам показать, что вот боец благодаря кому. Здесь благодарны любой поддержке. Порой темпы шитья такие высокие, что им просто не хватает материала. А еще денег, чтобы приобрести все необходимое.
На протяжении 3 с лишним года работаем, и вот так у меня не получилось найти постоянного спонсора. Ну, чтобы кто-то... Курировал нас. Я даже письма писала. Курируйте нас, возьмите нас под крыло. И пока не нашелся смельчак. В селе собрать сумму гораздо сложнее. А так помогают, чем могут многие. Нам первый нефтяй всем селом собрали деньги. И мы первую партию вот отшили с их денег. То есть вместе, получается, разные села. Всем народом, да. Нам очень помогают соседние села тоже, да, когда объявляется сбор, Получается, особенно И солянка. сделали, и деревня, все организации приняли решение, что надо нам деньги А собрать. детский садик нам, помните, всем коллективам помог. Мы даже вот так удивились, такое приятное удивление было. Коллектив детского сада «Березка». Собрали деньги и нам на расходный материал, представляете? Совсем люди, которых мы не знаем, не видели никогда. Конечно, все это за счет народных денег идет. Огромную поддержку оказывают клубы и соседи-ленчане. Супруги Корховы из Ленска подарили профессиональные швейные машинки. Да и так часто поддерживают чапаевских швей. Кор есть, семья Корховых. И вот они решили нам эти машинки отдать. И сколько штук вам отдали? 3 профессиональные машинки. Потом нам столешницу для раскроя тканей отправили. Они же Они нас снабдили и маслом, и нитками, и всем. и ножницы, и нитки. То есть Ленские... Помогают, тоже нам помогают, да. Нам Ленск помогает полностью все доставлять. Это большой плюс. С Ленским покровом мы работаем. Вот они нам помогают все полностью эту доставку обеспечивать. Так что не знаю. Большие сложности с отправкой, особенно летом. Качают они головой. В зимнее время вот эта дорога наша 100 километров до ВСТО в ужасном состоянии. Она только зимой такая накатанная. А в летнее время вообще у нас все хуже и хуже с летним транспортом. Мы хотим учиться, лечиться, даже вот отправку сделать. Сделали изделие, накопилась большая отправка, не на чем отправить. Мы вырваны, как на острове необитаемом. Получается, только когда кто-то сам вот вам помогает, вы можете что-то отправить. Но если к нам никакой транспорт не ходит, даже и помощник не увезет. Но самое главное, они не сдаются. Да, многие уже знают горечь утрат. Да, это горько, больно. Но каждый день с 2 часов здесь выходит на ежедневную вахту. Защитить, помочь, приблизить победу. Укрыла берегла парня моя сеть. И веревочка, крепись, если ветер рвет. Под тобой, мальчишек, жизнь, кто их там спасет? Ты плети, плети, рука, а я буду петь, как укроет от врага побережья сеть.